Ну, нам прислали каталог, который, в общем-то, там было из чего выбрать, были красивые очень варианты. И когда уже увидели, ну, примеры, вот именно как это выглядит вживую, в общем-то, нам понравилось. Мы изначально выбрали немножко другой вариант, но для нашей лестницы он не совсем подходил, потому что из-за вот перегородок. Но нам посоветовали похожий вариант, но который будет удачно смотреться в нашем случае, и, в общем, получилось очень хорошо. То, что лестница очень красивая, то, что она не, ну, как бы вообще вот монолитная, совершенно не шелохнется нигде, нигде ничего не скрипит. Ну, с моей точки зрения, это вот все, что нужно для лестницы. Ну и безопасная, потому что она очень удобная. Ну, это главный заказчик, я бы даже сказала, потому что, ну, собачка маленькая, лапки коротенькие. Ну и уже... Лоречка, ну-ка встань. Давай, не ленись. Вот, не хочет. Ну, давай, иди сюда. И у нее есть некоторые сложности с лестницами. Собачка у нас боится ходить. Вот на старой даче она по лестнице у нас сама не ходила, потому что она была довольно крутая и открытая. Вот, поэтому здесь специально рассчитывали высоту ступенек и ширину ступенек, чтобы они были так же, как вот в подъезде, где строят по ГОСТам, и чтобы собака могла спокойно ходить. И когда у нас еще была не зашитая, то есть первые сначала сделали металлический каркас, который был с временными ступеньками, ну, чтобы не попортили в ходе ремонта. И она была открытая, и вот Лора у нас отказывалась совершенно ходить по ней, и даже мы пытались раскладывать вот на каждую ступеньку еду, но нет. Но когда зашили, вот буквально она один раз спустилась, и все, и после этого уже начала бегать, и как бы лестница ее совершенно теперь не пугает. То есть она поняла. Главный заказчик доволен. Замечательно. Да. Скажите, если сейчас кто-то выбирает лестницу, вы посоветуете нас? Да, конечно. Спасибо.